стучит двигатель. Так звук меньше. Значит, стучит. Что там в двигателе? Та-та-та-та-та-та-та. Значит, делаем эндоскопию двигателя. Сейчас первый цилиндр. Значит, смотрите, справа хон, точнее слева хон, справа задир. И на поршне видно отпечаток, скорее всего, от клапанов. Вот, вместе сейчас видно, вот блестит стружка. В общем, беда. Сейчас посмотрим еще цилиндр. Четко видно. А ну на следующий. С Порше опираемся. Ну, крутни. Да. Значит, смотрите, четвертый цилиндр. Видно, хон есть. О, ну давай свечи, мне интересно на кава посмотреть. Выглядывают они или нет? Ну да. Где? Что это? Только это ржавчина. Это не свеча, она должна быть посередине. А ну крути. И тут хон есть. Блестит. А свечи что-то не видать. Видать, наверное, близко форсунки ж получается. Хотя не, она вон там. Только у первого задир. Так, смотрим второй цилиндр, тоже задиры. Вон, видите, вон видно намеки на хон и жесткие задиры. Так, а ну давай теперь еще этот посмотрим, третий. В общем, двигатель на съем. Тоже задир. Ой, он четко видно. Он раз, А ну два. покрути. Вон. Все в задирах. Вот так вот эндоскоп выручает. Видно теперь. Мне интересно свечи как-то сейчас найти. Сейчас попробуем найти свечи. Я просто только вставил и сразу... Не, вымазалось, наверное. Вот жало свечи. Ну, торчит в камеру сгорания. Не в заподлицо, как на том 1.9 Зафира. Жесткие задиры, конечно. Печально. В общем, что, разбросали двигатель. Значит, двигатель уже ремонтировался. Плюс 0,4 ремонтные поршня стоят. Лопнувшее было одно кольцо на поршне. Сейчас это все отмываем. Вкладыши коренные. Вот уже износ до желтого. Сейчас разбираем маслонасос, смотрим, что с маслонасосом. В общем, такая вот история. По Фиату Добло 1.9 тот что.
под поршень. Ну, ему, мягко говоря, хана. И кольцо залегло. И кольцо, и вот видите, кратеры какие-то, аж поплыло оно. Поршень, вот юбки эти, канавы поплыло. Какая беда. Значит, забрал я со шлифовки коленвалы. Тут 0,25, тут 0,5 и там 0,25. Ремонтные. По добло фиату. Значит, забрал я блок расточенный под второй ремонт, плюс 0,6 поршня от него. Коленвал шлифованный, плюс 0,20, ну 0,25 ремонт. Корень и шатун. В общем, будем потихоньку собирать. Так, забрал я турбину с ремонта капитального, полная капиталка. Она добла. Вот куда я вожу. Так, значит, забрал головку на добло. Полная капиталка, замена направляющих, клапанов, прирезка седел, притирка, регулировка зазоров клапанов, блок на форт уже тоже готов, поршня на форт. В общем, собираем потихоньку. Так, ну что, собираем блок на фиатик. Сейчас вот головку накидываем. Так, ну что, заканчиваем сборку двигателя. Сейчас уже все установлено, проводка. Осталось только турбина, коллектора, то есть все полностью. Обводное, топливное все уже подключили. Осталось собрать коробку. Значит, там была проблема с шестерней. Поднимаю. Была проблема только с шестерней. Задней передачи сожрала зубья. Сожрала зубья. Значит, проблема купить эту шестерню. Взяли бэушную, тоже покоцанную, но меньше покоцанную. Для понимания, под заказ с Италии 4 600 гривен. Это где-то 160-170 долларов получается. В общем, вот такая вот незадача. В общем, будем сейчас прикручиваем коробку и все. Новое сцепление. В общем, потом будем его сюда устанавливать. Так, ну что, собрали уже полностью двигатель. С коробкой совсем, с проводкой, совсем навесным. Сейчас будем его определять сюда наверх. Ну, точнее, будем машину опускать вниз. И устанавливать. Ну что, мы ласточку собрали. Ну что я вам могу сказать? Звук совсем двигателя другой. Совсем. Вообще не узнать. Сейчас вот прогреваем. Сейчас антифриз надо долить еще. В общем, капитальный ремонт обошелся получается со всеми скидками, ну, там что-то 53, считайте. Ну, чтобы не было там разговоров, то мне часто сколько ремонт. Я всегда говорю, где-то 2000 долларов ремонт. Вот так оно и выходит. Плюс-минус
где-то что-то одинаково. Ну тут добавилось, заменили все подушки двигателя, ремонт турбины, топливную проверили. Понятно, ГРМ новая, поршня, кольца, капитальный ремонт головки. То есть, ну, все новое, абсолютно все новое. Посему на этом ремонт окончен. Ставьте лайк в поддержку видео. Если нужна помощь с ремонтом, обращайтесь. Находимся в Киеве, район метро Сырец. И всех до новых встреч.